О, театр! Чем он нас прельщает? В нем умереть иной готов. Как милосердно Бог прощает артистов, клоунов, шутов. Зачем в святое мы играем, на душу принимая грех? Зачем мы сердце разрываем? За деньги, радость, за успех? Зачем кричим? Зачем мы плачем, устраивая карнавал? Кому-то говорим «удача», кому-то говорим «провал». Что за профессия такая? Уйдя со сцены, бывший маг, домой едва приковыляя, живет совсем, совсем не так. Не стыдно ли жизнь, судьбу чужую, нам представлять в своем лице? Я мертв, но видно, что дышу я, убит и кланяюсь в конце. Но вымысел нас погружает туда, где прячутся мечты. Иллюзия опережает все то, во что не веришь ты. Жизнь коротка, как пьесы читка, но если веришь, будешь жить. А театр — сладкая попытка вернуться, что-то изменить, остановить на миг мгновение, потом увянуть, как цветок, и возродиться вдохновением. Играем, разрешает Бог!